So, итак, bring up the next guilty client. Давайте следующего виноватого клиента. Okay, Фарида. Фарида. Евгений. It's me. Number five. No. It's Фарида. Фарида. She's prettier than you. Она симпатичнее, чем ты. No, the last night I talked to her. I hadn't talked to her. А нет, просто вчера вечером она с вами поговорила, с тобой я не разговаривала. It was you, Marina, and Andrei, and Marina, Andrei, and I guess Vladimir. И, по-моему, Владимир. Okay. Хорошо. Vladimir. All right. Go ahead, put it in. Давай, убери. Take a minute. All right. Хорошо. Do we have our contract? А вы помните о контракте? Good. Timer? Timer. Okay. Фарида. Фарида. Which do you prefer? Как Фарида или Фарида? Как ты предпочитаешь? Не все равно. It's all the same thing. Protest is beautiful. Это прекрасно. Просто прекрасно. If only all women could have that same, whatever you call me, is perfectly all right with me. Если бы только все женщины так говорили, как бы ты меня ни назвал, мне, для меня это одинаково хорошо, это прекрасно. Many men say the same thing. Многие мужчины говорят то же самое. You can call me anything, but don't call me late to dinner. Они говорят, ты можешь звать меня как угодно, но только не зови меня поздно к ужину. Что? Почему ты улыбаешься? Хочешь улыбаться? Well, I feel like smiling. Yes. Да. Do you feel like talking about a problem? А тебе хочется говорить о проблеме? Yes. Such as? И какой? Ой, я вот выбрала, который меня больше всего волнует в последнее время. I chose one that worries me most of all recently. You come to the right place. Тут же мы. Да, ты пришла туда, куда надо. Never fear, Frank is here. Не бойся, Фрэнк с тобой. Я пришла. Я вызываю Ким. Yes. Очень боюсь выступать перед публикой. You know, I have this this scare of public appearance. I mean, talk. Speaking in public. Да. They did a study and found out that. Они проделали исследование и выяснили. Nationally, in the United States. Это было. What people were afraid of. США. Чего люди боялись? What they're most worried about. Cancer, heart attack, whatever. Сердечного приступа и так далее. Cancer was number two, heart attack. Рак был номер два, а сердечный приступ номер три. You know what was number one? Первое. Speaking in public. Публичное выступление. I am one of the most courageous men you will ever meet. Я самый, один из самых отважных мужчин, которых когда-либо можно встретить. Я потому и пришла к тебе. This is why I came to you for help. Yes. I am courageous and you are a coward. Да, я отважная, а ты трусиха. Well, you can't help it, you're a girl. Ну и что ты можешь с этим поделать? Ты же барышня. Women tend to be timid. Ты знаешь, женщины, у них есть такая тенденция быть застенчивыми. К сожалению. Yes, unfortunately. Это правда. Well, unfortunately, but on the other hand, they can always get some, you know, knuckle-dragging caveman gorgo to protect them. Они всегда могут найти себе какого-нибудь здоровенного, мускулистого, пещерного мужика, который бы защищал их. Наедине с кем-то я не стесняюсь. Well, I'm not timid with, face-to-face with one person, but well, I'm scared of many people. Well, sure, with that voice of yours. Да, с таким голосочком. Which sounds like a Catholic woman in the confessional. Который звучит как на исповеди у католической женщины. Bless me, Father, for I have sinned. My last confession was 2 months ago. Прости меня, отец. 2 месяца назад последний раз я была на исповеди.
их слышать невозможно. Or it's sort of a bedroom whisper, you know. Или это так напоминает шепот в спальне. So when you turn on your bedroom whisper, так что когда ты включаешь, you would not be afraid of the person. Так что когда ты включаешь этот свой шепот для спальни, ты можешь не бояться человека, который с тобой. Very disarming. Это очень обезоруживает. Who would want to intimidate a woman who sounds like a little mouse in the bedroom? Кто захочет унижать женщину, которая звучит как маленькая мышка в спальне? Do people shout at you when you talk in that quiet bedroom whisper of yours? Люди когда-нибудь кричат на тебя, когда ты разговариваешь таким тихоньким голосочком, как им говорят в спальне? Say no. Скажи нет. No, for a long time. No. They haven't. No. Нет. They would feel inappropriate if they did. Они бы считали, что это неуместно, если бы они это сделали. Why shout at a little timid mouse? Зачем кричать на маленькую застенчивую мышку? So you're timid. Ты такая застенчивая. Now, if a cute-looking woman is timid, ну, знаешь, если хорошенькая женщина застенчива, в этом есть свое очарование. If an ugly woman is timid, а если страшненькая застенчива, it's not cute. Но это смешно. What? So certain kinds of timidity are okay. Так что определенные виды застенчивости — это хорошо. But other kinds of timidity with other kinds of people are not okay. Другие виды застенчивости с другими людьми — это не хорошо. How old are you? Сколько тебе лет? 35. Well, were you ever ugly? 35. Ты когда-нибудь была страшненькой? Never. All right. So, that's the problem. В чем проблема? If you're timid and cute, there is no problem. Если ты хорошенькая и застенчивая, тут нет проблем. All the men want to come around and protect you. Все мужчины толпятся вокруг тебя и захотят защищать тебя. Они не знают от чего, но защищать. Did they try to protect you? Они пытались защищать тебя? It just works like magic. I don't know how it works, but it just does automatically. Я не знаю, как это срабатывает, но это срабатывает автоматически. Да. But you get a great big old ugly looking, you know, a woman is. Посмотри на этих здоровенных, уродливых фигурок, у которых фигура как грузовик. И когда она вот так вот шепчет, get your big ass out of here and get to work. Ей говорят, да ладно, выметай отсюда свою задницу здоровенную и давай за работу. Men don't try to protect a woman like that. Мужчины не хотят защищать женщин такого рода. Get your ass in gear and be useful. Давай, включай скорость и приноси пользу. Ugly women have to be courageous. Знаешь, некрасивым женщинам приходится быть мужественными. Cute women can be as timid as they want. А хорошенькие женщины могут быть застенчивыми как им угодно. It's true. Это правда. And with that smile and those eyes and that little улыбкой, voice of yours, и такими глазками, и глазочком твоим. Who do you want me to beat up? Кого ты хочешь, чтобы я избил? Well, if somebody makes you afraid, just tell me. Если кто-нибудь тебя пугает, только мне скажи. Give him a knuckle sandwich. Я ему покажу. Did any men fight over you or for you? Из-за тебя мужчины дрались или за тебя? Физически нет. No, physically no. Well, yelling matches, pushing, shoving matches. Ну, знаешь, когда они вот так вот кричат друг на друга, толкают друг друга. Please, boys, don't shout. Нет, ну ты бы сказал, конечно, мальчики, не кричите, пожалуйста. What? I don't know. You don't know. Ты не знаешь? Well,
Maybe they, some women like to see men fight over them. Знаешь, некоторые женщины любят, чтобы мужчины за них бились. They tell them. No, I don't like that. You don't know? Yeah. Some women just love it. Say, why don't you two fight, and then I'll hold your coats, and I'll go with the winner. А некоторые очень это любят. Они говорят, почему бы вам двое не сразиться? Я подержу пока ваши куртки, а потом уйду с победителем. Not you. You go with the loser or what? А ты что, с тем, кто потерпел поражение, уходишь? Нет, я хочу, чтобы они все оставались. No, I want them all to stay. You want them all. I'm sure with that kind of tone of voice of yours, they all have to stay around and listen very carefully. Конечно, конечно, с таким голосом, как у тебя, им всем приходится стоять поблизости и внимательно прислушиваться. Because they get 2 meters away, they won't be able to hear you. Потому что если они отойдут на 2 метра, они тебя уже вообще не услышат. So the way of getting them men to keep closer. И поэтому мужчины подбираются поближе. If only other women, did you ever think that other women should learn how to talk more? Если бы только другие женщины могли научиться тому, чтобы говорить потише, вместо того, чтобы орать. So yes. Скажи да. Yes, you're right. Other women, yes. Yes. Я же не хочу научиться орать. Well, but I don't want to learn screaming. No, no, no. Я это не люблю. I don't like that. No, but it'd be a good thing if other women copied you. Было бы здорово, если бы другие женщины копировали себя и потише бы разговаривали с мужчинами. Что? Ну, и что мне на других женщин? Что мне до других женщин? Well, what have other women to do with my case? Well, это мне мешает в работе. It interferes with my work. Yeah. What work? Какой работе? На работе с аудиторией. Well, with группы. The work with audience, with groups. You? Я когда начинаю работать с группой, да. For the first new meeting, for the first in the beginning, I'm very scared before I start work. Yes, for good reasons. Да, для этого есть основания. Some of those people are like piranha fish. Некоторые из этих людей просто как пираньи. They'll take bites out of your ass. Они просто задницу тебе могут откусить. Извини, пожалуйста. Извини, я. They would be unkind. That was the. То, что я хотел сказать, что они могут быть недобры к тебе. What kind of work do you do? А какой работой ты занимаешься? Я веду группы. Well, I lead groups. Of deaf mutes or what? Глухонемых или что? Нормальных людей. А как normal people? Normal people under 1 meter tall? А нормальных людей, у которых рост меньше 1 метра? Нет, там разные. Different people. Они садятся, когда приходят. You know, they sit, даже не важно, какого they sit down when they come to my groups, and it doesn't matter what how tall they are. No. Нет. And do they all talk very quiet? Они что-то все очень тихо говорят. Но через какое-то время все говорят. Well, after some time they start talking quietly. Да, это из-за тебя все. I feel like talking so quietly, I can hardly hear myself talk. Я тоже так говорю сейчас тихо, что еле слышу сам, как говорю. I'm feeling very quiet. И чувствую себя очень тихо. Что? Что? Я тоже себя чувствую очень тихо. Yeah, I'm feeling very quiet too. I am too. И я тоже. If I get any more quiet, если бы еще чуть-чуть потише, I think I might slip into coma. Я бы провалился в кому. And I don't want to make any of my movements quick or abrupt. Я не хочу, чтобы какие-то из моих движений были слишком быстрыми или резкими. Because of your timidity. Ну, потому что ты такая застенчивая. Такая застенчивая. Anyway. Тебя очень легко испугать.
Знаешь, suddenly raise my voice. Я вдруг повысил голос. Иди, иди, Фанни. Это ужасно, да? Вот это вот так. Ты подскочила. Когда ты сделаешь, не ужасно. No, when you do it, it's okay. Well, okay. So you do you have a startle response? Но ты же подскочила, да? У тебя же была такая реакция. Some people. Может быть, но я как-то я в душе не пугалась. You know, I didn't feel scared when you did it. Ты так хорошо это сказал так. Because you said it very well, you said it very well, very beautifully. Yes, yes, yes. Да, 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 да. Очень красиво. When I shout, I just shout beautifully. Когда я ору, я просто очень красиво ору. Когда ты шепчешь, ты так красиво шепчешь. И это баланс. Что? What kind of groups do you don't need groups that are deaf mutes? Ну, значит, какие там у тебя группы? Это не глухонемые. What kind of groups do you lead? Ну, какие группы ты проводишь? Психологические группы. Psychological groups. Are you a teacher or a trainer? Преподаватель или тренер или что? Trainer. Trainer. But you train them to speak more quietly. И ты тренируешь их в том, чтобы они говорили потише. Нет, я их не в этом тренирую. It's not what I'm training. Наоборот, vice versa. Well, you train them to speak more quietly, and I don't even want to speak quietly. А, ну ты меня уже натренировала говорить тихо, а я даже не хочу говорить. Но я чувствую себя беспомощным. Я не могу громче говорить. You are lying. Мне нравится, как ты носом дергаешь, когда это говоришь. Ну, знаешь, когда я смотрю в эти глаза, я готов подписаться под чем угодно. Да. That's the way you train your group? А и что, в чем ты тренируешь свою группу? Speak quietly. Ты учишь их вот так. Вот так. А вот так ты тренируешь свою группу. Смотрите ей в глаза, говорите тихо, как, и смотрите, как она дергает носом. Нет. Хотя, может, кто-то и так и понимает. Maybe some people understand it this way. Well, sometimes a trainer thinks they're training one thing, and they train another thing. Иногда тренерам кажется, что они одному людей учат, а на самом деле учат другому. If you know what I mean. Ну, если ты понимаешь, о чем я. Well, the groups, do they become more scary or less scary to you? И эти группы, они становятся более пугающими или менее пугающими для тебя? Less scary. Вот видишь? После того, как ты сделаешь этот фокус своим носом, глазами и голосочком, я вообще не могу себе представить, чтобы какая-нибудь группа могла быть пугающей. Они тоже застенчивы, когда уходят после тренинга. И шепчут, как в спальне. Either I'm losing my hearing, or my wife came from that group and she can barely speak anymore. Либо я теряю слух, либо моя жена пришла после группы, а говорит, и она что-то говорит, я совершенно не слышу. Have you ever worked with audiologists? Ты когда-нибудь работала с теми, у кого нарушение слуха? Or
people who sell hearing aids? Или с теми, кто продает аппараты для плохослышащих. It could be a wonderful business sideline for you. Для тебя это был бы прекрасный бизнес. Когда ты говоришь, я ничего не слышу. Я хотел бы слышать. Хорошо, я продам тебе этот аппарат. Да? Не хочу продавать аппарат. No, I don't want to sell those devices. Well, no, you don't have to sell them. You just set the group up. Нет, не надо тебе продавать эти аппараты. Ты просто подготовь группу для тех, кто занимается. Yeah, but then they give you a kickback, and you know. They give you a percentage of your sales. После этого они заплатят тебе процент с продаж. Helping, you know, they're helping you, you're helping them. Ты помогаешь им, они помогают тебе, знаешь ли, помогаешь им, и так далее. And the yellers and screamers who came to your groups. И те, кто орут и кричат, когда приходят в твои группы. Well, maybe their husbands think, boy. Может быть, их мужья. Может быть, их мужья вздохнут спокойно и скажут: моей жене наконец помогли. Yes? Да? What? Что? Возможно. You know how some groups are so loud. Знаешь, некоторые группы такие громкие. Other groups. А другие группы? Not just in cemeteries. Но не только на кладбище. Are quiet. Очень тихие. Two groups. Две группы. Loud. Громкие. Да. It's sort of contemplative. Знаешь, это так, как будто бы ты размышляешь. Meditative. Как будто медитируешь. There's a wonderful from the Bible. Есть прекрасное высказывание в Библии. Be still and know that I am God. It's a message from God. И там сказано: замри и знай, что я есть Бог. See? Да, вот так. Maybe you are angel sent from God. Может быть, ты не что иное, как ангел. Потому что ты шепчешь людям. There was a man in the western part of the United States, and he whispered to horses. Знаешь, на западе США есть такой парень, он шепчет в ухо лошадям. Его называют шептун лошадям. Он дрессирует лошадей вот таким способом, он шепчет им в ухо. И тут ты входишь, начинаешь говорить со своими группами. И это голос такой, что они едва могут слышать тебя. Ты, а? Они говорят: что? Как? Не слышат тебя. Say, I don't know. Что она сказала? Не знаю. You are them whispering, and you feel
perfectly comfortable and not timid. И ты им шепчешь вот так на ушко, и они чувствуют себя совершенно комфортно и нисколько не застенчиво. Что? Не уверена. I'm not quite sure. Well, you don't have to be. А тебе не надо быть уверенной. Это не надо, да? It's not necessary? What's not necessary? Что не надо? Не надо быть уверенной. To be sure. No. Нет, ни в коем случае. No. Not in any case. No, there's so much ambiguity in life. Знаешь, в жизни так много двусмысленности. Is it this? Is it that? Which came first, the chicken or the egg? То ли это, или кое, что появилось раньше, яйцо или курица, кто знает? I say, who knows? Я говорю, кто знает? Who cares? И кому какое дело до этого? We have both of them, the chicken and the egg. Мы всех съели. Yes. Yes? Да? Isn't that a heartwarming thought? Разве это не согревающее сердце мысль? The egg? Яйцо? Ну и это, ну ты знаешь. Почти вообще нет энергии для того, чтобы говорить. И это был очень сильный медитативный опыт. Но если ты понимаешь, о чем я. Yes, it was. Ну да, все те значения. Another one, and you know. Ну, с одной стороны, ты знаешь.